ребята, вы на канале Farming TV. Вот решил снять ролик, как я прошел чемпионат. Вот, я вам хотел сейчас последний бой показать. Так, заходим в повтор. Все, видите, здесь обновление вышло. Так, все загружается. Вот мы тут играем, короче. Я играю на таре. Здесь, кстати, если вы будете проходить, здесь это последняя карта. На таре можно ульту накопить и вот сюда вот стать, где противниках угол, чтобы они вас не заметили. И когда они соберут 10 гем, вы специально подавайтесь, потом ультаните и все заберите. Вот у нас уже 4 гема. Вот здесь Шелли тоже такое хочет, но на Шелли это не получится, только если ульта будет, тогда еще может быть что-то. Лучше все это делать на таре. Так, вот, я кидаю ульт, ну, Шелли было под щитом, я уже думаю, что она уже не будет под щитом. Так, остается последний гем, вот мы его собираем. И все, мы сейчас защищаемся, ну, чтобы враги умерли, у них пока 3 секунды возрождения. Вот здесь был очень опасный момент, на М сейчас залетает Дарил. И вот так вот мы выигрываем. Вот, у меня гром выпал, ну, дали. Кстати, пишите в комментариях, кто тоже прошел чемпионат, кому дали грома. Вот, видите, здесь таймер, это обозначает, когда он только появится. А если вы не пройдете чемпионат, то через столько дней у вас он появится, тогда только вы можете выбить. Ну, вот такой вот ролик сегодня получился. Всем пока, пока-пока.